Павел как раз припарковался возле городского рынка, работает такси. О том, что в городе хотят сделать платные парковки, мужчина слышит первый раз. В ходе беседы с горожанами затронули и тему дорог в Белгороднестровском и моста в Затоке, который сейчас находится не в лучшем состоянии. Если платно, да, если, если деньги будут идти в бюджет Белгорода и будут да, делаться да, дороги, еще что-то это будет, я согласен. Только что подойшло в пользу. Я я сказать, что они в чужие Свободны. карманы, как они это, мост на мосту, они тоже собирали деньги. А где? Мост. Ревка, да? Нет, Ревка, вот да? на, через Лиман, на Затоцкий. А, они вы? сделали хоть один раз там ремонт. Там вообще уже ехать невозможно. А что делается? Деньги а кому в карман деньги пошли. Деньги должны идти на что-то да. делалось. Никто это не против ценно. платить. Наша история ну да, никто не против платить, мы все, дайте нам заработать и дайте, мы все согласны платить, только вы делайте для людей что-нибудь, они все себе в карманы пихают и все. Обещанные платные парковки с 1 апреля, как говорили на одном из заседаний исполкома, мы не увидели. Водители все еще спокойно оставляют своих железных коней возле рынка абсолютно бесплатно. Как же обстоят дела с приобретением парковочного оборудования? С этим вопросом мы обратились в администрацию рынка. На сегодняшний день КПСРТ ведет переговоры с фирмами, постачальниками оборудования, чтобы купить паркоматы потому что на нашем рынке оказывается очень много фирм, но очень разные цены, разные комплектующие по паркоматам. Поэтому мы сейчас выбираем поставщика, который нам даст приемлемые условия по паркоматам. Когда будут паркоматы, тогда будем вести разговоры... Нет. Нет. Потому что на сегодняшний день есть три или четыре предложения, но мы пока не можем выбрать по цене, потому что согласно постанове Кабмина, мы, ну, чтобы был ну, как бы и дешевле, ну, потому что мы коммунальщики, ну, мы не частники, которые могут себе позволить ну, паркомат ну, какой-то дорогой. Нам надо, чтобы он был и дешевле, но функционально соответствовал согласно постанове Кабмина. Также руководство КП СРТ разрабатывает механизм оплаты парковочных мест. И как только приобретут оборудование, сразу можете начинать готовить кошелек. Не только для оплаты ваших покупок, но и простое вашей машины. Согласно постанове, э, имеется право по часовой, это согласно утвержденного тарифа исполкомом, или работники э, как говорите, рынка. Они могут купить месячный абонемент, но ведется о том, что речь сейчас, пока мы разрабатываем это, чтобы абонемент был действительно на всех тех парковках, которые ну, будут принадлежать нам, чтобы человек приехал, он мог стать в любом месте, ну и никто не задал ему ну, вокруг рынка, где определены места, да. Механизм уже запущен. А вот начнет ли пополняться казна города еще и за парковочные места, узнаем позже. А пока горожане и жители района уже подсчитывают затраты. Если я тебе возьму цена, то что бы и нет. Ну, какую вот примерно цена? Ну, примерно цена. Если 2 гривни в час хотя бы, да, ну, и чтобы сделали нормальный человек работает, рынка стоит целый день, каждый день. Скидка, чтобы было, чтобы в пределах хотя бы так. Если это с 6 утра до 9, 3 часов дня, то выходит 9 часов. Mm -hmm. Если выходит так по 2 гривни, 18 гривен. Хотя выходит гривен 15 в день, хотя бы на таком, в чем среднем плане, было бы хорошо. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия, ТВ.